Особенно если тебя раскачают аж до верха. Мама, у тебя что-то упало. Что-то упало, нет? Верно, что ли? А ты какой будешь? Наверное, возьму манго и ананас и манго. Какое будет? А я яблоко и... Настя, они какое было? Вот сейчас будет. И вишня, клюква. Так можно мешать? Залипательное видео. Да, залипательное просто видео. Это чем будешь подсыпать? Очень вкусно. После вкусного тайского мороженого нужно подкрепиться чем? Правильно, мороженым. Я сейчас буду пробовать мороженое, причем черное. Так. Так. В принципе, на вкус как пломбир. Что? Зубы черные. Давайте мне. Мы на фестивале декоративных крысок. Видите, как хвостом держи, да? И не отваливай член. Мамочка, страшно. Вот, подтягивайся, подтягивайся. Спасибо для вас, крыса. Вот она подтягивается, молодец. И теперь хозяйка зовет. Нам дали на кассе задания, если мы их выполним, то нам дадут сувенирчики. Итак, первое задание. Потрогай живую крысу. Второе. Сделать фото с гигантской крысой. Третье. Проголосовать в фотоконкурсе. Четвертое. Пройти по натянутой стропе. И пятое. Нарисовать крысу. Пойдемте выполнять. Итак, первое. Потрогай живую крысу. Ну, пошли. Взять? Можно взять. Я могу кого-нибудь дать погладить. Да. Только руки сами не суем. Боишься? Как брать? Ручки сложи. Сложи вот так. Да, вот так. Вот. Первое задание. Котик, Такой классный, да? Ну что, Арик, ты берешь домой? Да.
Это мальчик. Девочка? А что у нее? А, ну ладно. Стерилизованная, и вот это вот 2,4. Целоваться лезет. Мне кажется, он хочет черного мороженого. Нет, да, аккуратно, он, чтобы не попробовал. Нет, Он иногда языком, а иногда сразу решает. зубами. Да. Арена, берегись. Он тебя откусит губу вместе с мороженым. Ну, если укусит, то будет больно. Ребенок ползает. О, ничего себе. Нет, его не дам. А можно тогда погладить? Он очень боится. Ой. Ой, Он какой молодой, наверное, манюсенький. совсем, да? Он выглядит как 4-недельный крысенок. Можно его вот так А на вашей сколько? ладошке? Нет, вот так на вашей. Встань ровно. Ровно встань, он не упадет. Встань. Мне кажется, он Выпрямись, хочет скорее. Ой. А можете на ладонь, чтобы мы его... Да. Следующее задание — сделать фото с гигантской крысой. Пойдемте. Дальше проголосовать в фотоконкурсе. Где это? Сейчас мы разберемся. Мы разобрались, где это. То есть надо вот эту закладочку повесить куда. Да. Боже, Да. большинство вот сюда, кстати. Я пошла. Так. Я выбираю между этим и этим. Так. Я голосую за вот это. А ты, Вета? Ну да, все равно бы и определиться тяжело, потому что они все такие милые. А это накрыто Еще одно задание выполнено. Дальше по натянутой строфе. Это вот тут вот. Пап, вот. Теперь меня. Поскольку он трясется, это еще тяжелее. Потому что ты не знаешь. Задание выполнено. Следующее задание — нарисовать крысу. Пойдем.
Я сразу предупреждаю, слабонервным и детям не смотреть, потому что я не умею рисовать. В общем, все дошли. Это ответина. Одну бумажку вытяни. Магнит. Выбирай любой вот этот. Вот такой вот магнитик. Да. А оказывается, вот это милое создание крыса может плыть 3 дня без остановки. Ну а на этом все. Наше видео подходит к концу. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И, конечно же, пишите комментарии. Пока-пока!